Добрый день, на связи М. Кабацкий. Сегодня мы продолжим с вами проходить игру Markek Getting Up. И это 16-я часть прохождения. И сегодня мы отправимся в само сердце ССК, в их штаб снаружи. А Трейн у нас уже отец, судя по репутации рейтингу. Не знаю, наверное, с Керри Лайт успел переспать или с Тиной. Забеременела. Нормально назвали уровень. Уровень отец. Ну, хоть не батя. То было бы еще веселей. Ну, а если вы еще этого не сделали, обязательно подпишитесь на канал, поставьте лайк, включите все уведомления, ну и, конечно же, приятного просмотра. Не забывайте бомбить комментарии. А в описании есть ссылочка на предыдущие 15 частей, которым крайне настоятельно рекомендую посмотреть до или после просмотра сегодняшней серии. У нас подъехал новый стиль, давайте глянем. Это нельзя менять. Обезьяний бизнес, монки бизнес. Это, кстати, фразеологизм американский, можете почитать про него. Steel Free Crew, вот это можно поменять. О, мастер. Вау. А есть такой черно-желтый? Вот если был бы такой черно-желтый, это было бы круто. Ну, какой-то, я не знаю, квир стайл. Ну, пусть будет такой. А еще есть вот такой, еще там написано. Sun 9 NCCK. Forever. Окей. Давайте глянем также, что у нас там из кристальчиков пооткрывалось. Новая глава. Ну, как-то так. Как-то так. Как-то так. Даже вот как-то так. И вообще вот так. Блин, что-то я смотрю, какой-то трейн позитивный в этой главе. Одни смайлики. Ой-ой-ой. Ну ладно, погнали. Вот это будет жесткая глава, кстати. Она... Over here. Please tell me, all this shit isn't you. Your grandma never told you how your pops died, did she? What? You knew my pops? Me and your father used to run the streets, man. It was a survival thing. You couldn't help but get mixed up in some crazy shit back then. Hustling to put food on the table for you and your grandmother. It eventually caught up to him. Always does. And that's when I met him. In prison. Prison? So he died in jail? No. Trying to get out. I managed to cop him a get out of jail free card. Let him know as soon as the call came in. It was his time to cash it in. How could he say no? Song's got skeletons in his closet and there's gotta be more. I know I can't. Can't what? I can't prove it. But that's why I do this. I gotta stay in his face. I can't be on some just talking about DECOY shit. You understand now? They know I know. Even though they don't know where I am, it's cat and mouse with them. If I ever got made, I'm a dead man. What are you saying? You don't know half the dirt Sung's got under his fingernails. You think he's just doing all this to get paint off the walls? He's on some straight manipulate the masses shit. You can't be serious! Still free, Mr. Mayor. What? Why'd you have to go and make it so hot with that news fiasco? Just cause they blacked out your face? You think they can't see you? Aren't you overdoing it a little? Overdoing it? Imagine if it was them instead of me that found you in your toy-ass nursery school. Then, if they get you to talk, 99% chance they got a file on your ass at CCK headquarters. Gabe, too. A file? You bugging. You think so? Check it out, then. Maybe I will. You want to get up? Huh? You want to be all city? Huh? Fame, right? Well, now you're famous, son.
Good luck getting out. Quit talking down to me. Your father'd be spinning in his grave if he saw this. Как похожи они. Yeah, baby, we famous. I counted. We were up like 6 times. Yo, what's really good with you, dog? Man, I found out some shit at Decoy's crib. You're lying. Nobody knows where he lives. He told me all kinds of paranoid stuff about Sung, the CCK. How they got files on me, man? Even you. Bullshit. It's just some old crazy. That dude's always talking some weird shit. No, seriously, Gabe, he's the one doing all that 906 anti-Sung shit. I think he lost his fucking mind. Word? Decoy? Yo. That's him? Come with me to CCK headquarters. Gotta check it out. Cool, cool. One thing, though. Decoy's crib, man. Where's it at? Tell me. Look, you gotta swear on your life. You can't do anything. Swear it. We made our pact. I should have known better, though. I was hell-bent on saying that Decoy was right. If there were, in fact, files at CCK headquarters, I was gonna find them. Even if Gabe didn't believe him. Нет, ну блин, ё-моё, что за детский сад? Ладно, сейчас прокомментируем это все. Я даже не понял, зачем они сюда попёрлись в этот штаб. Не просто так рисовать, оказывается, досье выкрасть. Да, стойка-то снаружи. Ну, давайте просто немножко аналитики. Я думаю, это важный игровой момент. Так, сразу в статистику. Ой, большой уровень. 5 фристайлов. Один сек... Чего? Я же ничего не сделал. В смысле, один секрет? Какой секрет? Подождите, давайте заново. Я что-то не допер. У меня написано секрет 1 из 3. Это как? В кусту, что ли, было? Я в него случайно прыгнул? Или что? Так, статистика. Нет, секрет 1 из 3 по дефолту. Это вообще как? Что-то я не это... По поводу ролика. Ну, нельзя не прокомментировать важный игровой этот. Хотя давайте по ходу игры будем стараться. Так, ага. Ну, во-первых, то, что Декой рассказывал, все это интересно, но, блин. Что-то здесь происходит... Да, моя плохая. Что-то здесь происходит, мать его... Очень мутная. О, Монтана. Later, see later, alligator. Нельзя сюда. Нет. Ну, что-то Гейб какой-то... Ну, вот этот разговор очень мутный. Что я парюсь? Хотя я не буду проверять. Может, тут уже серьезные камеры. Вначале игры были несерьезные. А, ну тут я... Только вот эти штуки проверю. Почему у меня 1 из 3 секретов по дефолту? Как-то странно. Зачем он так спрашивает? А где его убежище? Скажи, расскажи. Зачем ему это знать? В гости прийти? Чаек попить? Ну, что-то правда, это вот это очень странно было. Почему он так на этом внимание акцентировал, а это он? Ну, это уже не знаю кому как, но... А, тут большой не нарисуем. Кому как, а мне уже это... В глаза бросается. Это раз... Вот этот детский лепит Трейн. Ну, клянись мне, что ты никому не скажешь. Я тебе расскажу. Зачем? Ну, я молчу про то, что как бы еще совсем недавно мы с Гейбом-то не особо и ладили. То, что у нас были вообще такая дикая вражда. Может быть, Гейб что-то мог затаить. Ну, вроде не похоже. Ну, кто знает. Но все равно вот так вот детский. Ну, пообещай, что ты не скажешь. Ой... Потому что эту информацию, ну, она может попасть куда угодно. Даже если... Так, прежде всего, углашивать в гостиничный СК. Даже если даже если Гейб не подонок, не подставлять никого не... и подставлять никого не будет, то что мешает кому-то там что-то подслушать? ССКшники. Пинг у нас доступен, Флойд.
It's just a brick and the wall. We don't need no education. Второй секрет. А он по-прежнему будет написан один из трех. Два из трех. Как это? А, ну, знаете, у меня есть версия. Хотите, я вам ее озвучу? Возможно, вот эти полоски сверху, красные и синие, они лимитированы. То есть мы собрали какую-то из них больше, чем требуется. Только не вызывай подмогу. Сидеть. Сейчас я тебя на бутылку посажу. Стой. Хотя это скорее они нас посадят на бутылку, а не эти ССП. Твою мать. Оно откроется, если их перебить. Сейчас кто-то прибежит. Тебе заметили, найди место повыше, чтобы переждать. Ой, ёб твою. Ну давайте, я хочу их просто ушатать. Ой, ёб твою. Да все, я понял тебя, чувак. Мне нравится, как эти стоят так, типа, ну а чё, мы не участвуем. Вы там выясняете? Ты неудачник. Психологическое давление во время боя. No problem, a bully can't solve. Пуля виновного найдет. Да все, ушатайся. Вот с вами будет посложнее. Я не знаю, что-то у нас он не захотел. А, мы же с этой подошли, с железякой к нему. Так делать не надо было. Блин. Да хотя бы одного ушатай. Там была эта хилка. Вас не должно здесь вообще быть. Е-е. А, это второй. Подожди. Ты куда целишься? Ты в трубу целишься? Офицер труба? Или ты высматриваешь, какую трубу бы найти бы и засунуть за один сутрину, когда схватите? Ну не хочу с вами танцевать. See you later. Ах ты ж... Вот эти типы, они пипец жесткие. Не захват, ничего с ними не работает. С ног хрен собьешь. Вот эта штука с ними не работает, кстати. То есть они не начинают замедляться. Прекрасно. Да, все открыто. Ну, тут еще камеры есть. Камеры нас запалить не должны. Так, давайте изучать, что мы... Что у нас есть. Вот тут есть... Окна. Ну, наверное, сейчас скажешь, забомби с каждой стороны. Или что-нибудь типа этого, СВК. Забомби окна здания охраны пастой для стекла. Пастой. Зубной пастой. Ну ладно, там уточнили. Ну, пастой. Паста для стекла. Ты выиграл фристайл блиц. А, ну это простой блиц. Так, с портретиками я... Ну, наверное, сейчас скажешь, пройдись везде портретики за вот эти заклей. Ну, давайте попробуем. Зря я, наверное, так резко берусь. А, два оставшихся плакатов, пока не кончилось время. Так, один я вижу. Второй, наверное, сейчас тоже увидим. Нет, тебе Гейб, ой, Гейб этот, Декой притащил такие тайны, раскрыл, ты так все растрепал, Гейб, он мне как-то это, ну как-то это, неуважительно к информации даже, что ли. А, тихо, там патруль говорит. Поломка двери, ремонтная служба уже оповещена. Ага. Ну тут я смотрю простые вот эти блицы. Они были бы сложные, если бы мы никого тут не убивали и реально по стелсу ходили, потому что там охранники патрулируют. Эти внутри сидят, но они так как-то по сторонам так смотрят рандомно, можно как-то пройти. Ты выиграл фристайл в лиц. Да. Ну, здесь, наверное, уже браться будет не с кем. В камеры нам попялиться не дают. Туда нам не попасть. Здесь проход наверх. Так, о, тут можно порисовать. Ну, да, граффити порисовать. Вот на эту штуку можно запрыгнуть. Есть что-нибудь?
Есть место для рисования. Давай большую. Вот так. Steel Freak Crew. Да, наверное, просто стиль прохождения. Раньше у меня был стиль такой, что я не бегу вначале всех убивать, если кто-то на меня сагрился, я дерусь. А бывало так, что агрились на меня во время рисования граффити, время руинилось. Агрились на меня просто где-то палили. А сейчас у нас несколько другой формат. Мы вначале пройдемся, всех отмутузим. И когда уже никого не осталось, то есть нам никто проблем не доставит, мы спокойно и релакс обстановки идем, рисуем. Но вам советую также проходить, если будете играть или играете. Давай. О, это валик. Декой. Иди в штаб ССК, укради досье. Хотя он не говорит идти, но в принципе ладно. Трейн. Окей, мы идем. Гейб, мы идем в штаб украсть досье. Окей, ты идешь. А, этот, Трейн. Мы идем, Гейб, ты идешь, как в этом меме, ну вы поняли. Ой, скроли компания. Камера. А, куда? Куда ты мне показала? Я не понял. Ну, вроде тут... А, понял. Ага. Так. Еще вот эти все верха надо прочекать. Как мне туда залезть-то? А, ну, в принципе. Проблем нет с этим. О, Джейн. Да. Не, стиль у нее реально прет. Так вот, Трейн. Окей, иду забирать досье. Ну, сейчас, погодите, я тут парочку рисунков оставлю. Чтобы вы точно знали, что это досье украл Трейн. Ну, конечно, если это досье пропадет на него... И даже мы предположим, что он в единичном экземпляре, нигде нет копий, электронных версий и все такое. Не, а так-то просто. Просто врываешься, блин, в участок, крадешь досье, ну хотя в реальности попробуй укради. Хотя тоже можно что-то придумать, но, блин. Так, наверху есть что-нибудь? Ничего нет. Целей синих я тут тоже не наблюдаю. С этой стороны наблюдаю. Так, нет, это... Давайте валиком еще. Что хоть с кнопкой? Да не... Дзи. Что-то у меня сегодня как-то мысли путаются в этой серии. Я начинаю рассказывать одно, перехожу на другое, или даже начинаю рассказывать одно, и как-то у меня как-то это. Ну ладно. Такое иногда бывает. Профессиональная деформация. Когда много видосиков пишешь, главное только так до шизофрении не дописаться. Не дописаться. Я боюсь предположить... А, ну, я вот думаю... Ну, тут внутри мы были. Давайте, наверное, залезем, посмотрим, что там у нас. Не понял сейчас. А как не туда? А туда вообще можно? Я не уверен, по-моему, туда нельзя. Видите, там нет бордюров. Там есть, а тут нет. То есть вот эта вышка, она как-то нерабочая. А, ну, все. Ну... Не хочешь прыгать. Ладно, хорошо. Давайте пройдемся вот эти... Посмотрим дырочки и кустики. Вроде ничего тут. Там еще наверху мы будем. Так что, я думаю, секрет последний оставшийся там будет. Граффити, главное, чтобы мы не пропустили. Блицы мы тоже вроде не пропустили. В дырочках ничего нет. Да. Не, ну а как их назвать-то еще? Я не совсем это имел в виду. Ну ладно. Так. А, поняли.
Трафик тут еще. It's only money. Это только деньги. Ну, действительно. Это только деньги. Угу, не надо. Вот сюда надо. Я сказал, надо. Ты что ты творишь? Трейн! Не включай, ами... Ё-моё, трейн! Угу. Ты еще, слушай... Так. Ладно, попробуем подруг... Я сказал, попробуем по... Ну, что ты будешь делать? Трейн, ну ты же не клинический! Хотя... Подождите, а если так, без рофла, а как я сюда запрыгнул? А, во. С мусорка какая-то фигня. Я даже, по-моему, что-то такое сейчас... Такой полуфлешбэк ловлю, что-то типа такого у меня было. Я не уверен. Так, ну тут ответ очевиден, что рисовать. Ну все. А, понял. Давай наверх. И сюда. Неужели ублюдки считают, что смогут победить? А ой, тут будет пожестче, да. Угу. Чекпоинт достигнут. Круто. Выкинь эту хрень. Хотя она потом может пригодиться. Так. Прожектор. Перес Хилтон. Так холодно все яйца нахрен отложу. Почему это всегда как оказываюсь на крыше? Так, одного убрали. А тут вот эти с винтовками. Их двое. Нет, подождите, с винтовкой один. Прожектор, не пали меня. Это, ну, это слабенький уже по нашим меркам. А подождите. А! Ну... Не, давайте с ним подеремся, я не хочу рисковать, я не уверен, что его спихнут. Баллончик ему сейчас бы сзади. No problem, a bullet can't solve. Пуля виновата, он найдет. Ты лох. Скажи еще раз, что ты там сказал? Да, слушай. Okay. Да твою ж. Так, ладно. С этими типами связываться не очень приятно. Но мне лучше в спокойной обстановке всех перебить и все пройти. Ай. Руки за голову. И тебе сейчас за голову что-нибудь дам. Сначала забомби здание. Хорошо, бомбические вы наши. Так. Ну, врагов больше нет. Прожектор. ХП мало, я не буду на про... А, он ушел. Как раз им серый стиль, знаете, типа административное здание, типа так официозно. Официозный стиль граффити такой, черно-серый. Идеальное решение идеальных проблем. Да. Так, ага, я тебя увидел. А, прожектор, надеюсь, ничего не обломает нам. По-хорошему сейчас бы пойти похилиться. Ну тут какие-то точки граффити контролят прожектор, какие-то они ходят по маршруту.
Даже не увидел. Куда ты мне показал? А, понял. Так, это пулеметный. Проблем быть. Можно я тебя запрыгну? Нет. Вот в чем дело. Как будто он нас видит. Странный. Какой. Неугомонный прожектор. Прожектируем. Уходи ты, уходи. Давайте вот это, она быстрее рисуется. У нее даже, по-моему, время чуть меньше дается. Кстати, еще получается, что папаня Трейн убийца. Больше без потек время. А сколько мы хоть поделали уже всего по статистике? А, еще два бонусных, еще один фристайл и один секрет. Ну, слушайте, это у нас выходит... А, ну это большой уровень, там еще, это не конец. У меня была мысль, что сейчас будет конец. Ну, то есть мы тут все зарисуем, убежим. А уровень как бы закончится. Вот тут вот откроем. Но нет, там еще много чего. Я не пойму, вот здесь что находится. Туда никак нельзя попасть, да? Да. А так нельзя? А, решетка. Ну все, вроде тут все сделали. Секретов вроде я тут... У нас будет еще возможность это. Давайте вот это зарисуем. F. Пресс F. Че, ты че в этим решил рисовать? Моя плохая. Вот. Валиком. В смысле не все? Я ж... Ну тут... Ну, камон, ну такие мелкие кусочки не засчитывайте. Да. Я уже было подумал, что мы... А, F-Y-C-C-K. Ну ладно, раз вот такие привереды, я прямо вот так зарисую, там чуть-чуть пропущено, но... Будем надеяться, они на это триггерятся... Все-таки будут, да? Фу, как... Прям на главном здании, блин. Это сильно. Окей. Окейси. Джейси, окейси. Ну хорошо, все посмотрено. Что мы тут могли не посмотреть? Ну, я надеюсь, ничего не пропущено. Скорее всего, может быть, тут был вот этот уникальный секрет, который у нас как бы уже есть. Но он будет чуть дальше. Угу. Да, я помню это место. У меня тут раньше много мороки было. И вроде они тут бесконечные, но я насчет этого не буду утверждать, потому что я не уверен. Community cooperation. Забомби 5 автомобилей, не попавшись в лапы ССК. А их больше 5 тут. Ладно, я вас understood. Давайте изучим чекпоинт. Тут ходят лохи, может быть их просто много, но они не бесконечные. Есть такая версия. Так, фристайл с плакатами. Увидел. Увидел. Так, ты сюда смотришь. Ты развернешься? Не хочет разворачиваться. Ладно, я тебя понял.
что нельзя? Можно. On your knees. На колени. Я даже не буду спрашивать, зачем нас хотят поставить на колени, но я промолчу. Чтобы можно было встать с колен. Ну ладно. Ну хотя бы так. Ну вы лохи. Сейчас умрет. Да. Вас тут много. Так, четверых я насчитал. Четверых. Можно, кстати, их вот так сейчас планировать. Если у них мозгов хватит. Бен ждет еще. Срок. Да, по-моему, тут бесконечные. Или их было четыре. Не, подождите, я их четыре насчитал. Так, дайте как-нибудь... Вообще можно разбежаться. Че, че мы как эти? О, секрет. 100% секретов. Прекрасно. Ну вы как-нибудь отстаньте от меня, что ли. Верим. Ну или разделитесь. Чоф. Are you tough guy? Really, really tough guy? Да ё-моё, не надо так делать! Не надо рушить комбо-атаку. Дыщ. Блин, сложно эту атаку зажать. Слушай, да ушёл-то. Ух, двоих красиво. Что было сейчас? А, понял. Так, ну мелочь мы вроде раскидали. Да. С вами будет потяжелее, но вас всего двое. Не, наверное, как-то можно на крышу спрятаться, вот эти штук, они там чуть по... Что ты сказал? Паутирует. Что ты делаешь? Набивай атаку. Ай. Как же мне не нравится с ними драться. Они очень сильные. Еще у меня полоска пустая, энергетическая. Была бы полная, было бы попроще. Ну. Хотя они вот так и надо заглючивают, ну как, можно сказать, заглючивают, заглючивают. Вот так можно избивать. Требует времени. Ну, стой. Охренел? Что ты меня... Что ты меня схватил? Лежать. Зачем тебе краска в перестрелке? А, ты намекаешь мне, чтобы я тебя поджег сейчас? Кстати, против них это хорошая идея, но я не буду. Я забыл уже, как это делается. Там что-то с колесиком, что-то нажать надо. Как это делается? Вот так это делается. Дай мне тебя сжечь. Стой. Так, вроде никто не заспавнился. Давайте с плакатами разберем. Я бы еще хпшку нашел. Ну, тут все просто. Join us, присоединяйся к нам. Три оставшихся плаката, пока не кончилось время. 45 секунд. Да, это непростой может быть фристайл, если вы их не убьете, потому что они тут ходят. А так вот это релакс, паралакс. Относительно. Последний, кажись, блиц. Джейн. Да, выигран. 100% фристайлов. Ну, значит, осталось сейчас зарисовать вспомогательные, синие. А потом уже туда пока не прыгаем, там конец уровня. И все. А, ну кстати. Ну ладно, промолчи мне кое-что. Как, кое-какая мысль насчет Габена появилась. Но пока не буду говорить, но внимательный игрок может догадаться. Так, еще прям как-то выкрикнули, прилепили.
Я-то, конечно, это нарисую. Ну да. Аккуратненько. 100% бонус на граффити. Ну раз уже все, прожектора тут есть, да? А, это наверху. Странно, вот вы мониторите вот эти окна. Чего вы там ищете? Ну, как бы, нет, понятно, что там будет. А, ну тут мелкие рисуются. Мелкие это... проще. Это специально, чтобы туда было не так просто залезть. Вы должны сквозь эти прожекторы пролезть. Но с точки зрения, если так подумать, если вот туда никто не собирается лезть, вот на постоянной основе, что они там должны искать? О, вот это пригодится. Yes. Дэдди хотел сказать, но тут это не подойдет. Подтек не надо, ты чё, придется перейдет. Слушай, 30 секунд, чувак, они ж мелкие, погнали. Ж мелкие граффити, но не дается мало времени. Ну, для максимально это. Да. Не вот такую почему-то проще рисовать, потому что она прямоугольная. Площадь легко берется. Просто зайти взять досье нельзя, надо обязательно все закрасить. Причем это основной квест, то есть уже не наша прихоть, мы могли бы тоже. Были бы тут вспомогательные точки, мы бы их стояли красили. Ну то есть как бы тренер пришел за досье, а это как бы типа, ну между делом, если хочешь порисуй. Не, надо обязательно закрасить все. А как же иначе? Это все вроде, да? Нет. А что я не закрасил? Не понял сейчас. Что-то я не закрасил. Только чтобы это могло быть. А, окей. Базару ноль. Базару ноль. Да. 100% репутация? Не понял. А вот сейчас не понял. Проберись к открытому окну, избегая прожекторов. А чё не написали 100% репутация? А, кстати, бонусов уже больше нет. Может, оно не пишется, но у нас нигде потеков, косяков не было. Кто смотрит, тот подтвердит. Подтвердите это в комменты. Ну, вроде должна была быть надпись типа 100% репутации, но ее чуть не было. Ну ладно, окей. В принципе, она нам по барабану. Так. Тут как-то можно, надо по-хитрому залезать, но, в принципе, у нас хп-то фуловая. Если с двух пулеметов будут стрелять, то, наверное, это будет больно. Тут ничего не рисовать не надо. Да. Это если бы вы были бы нулевыми. Да-да-да, вас бы тут могли раскидать. Да. Подборка граффити 6. А подождите, мы все бонусы сделали, правильно? Давайте посмотрим. Бонусы. Да, максимальная репутация. Следующий бонус прочерки. Так, концепт галерея 6. Ранний концепт арт-игры теперь доступен в галерее. И подборка граффити 6. В скетчбуке стали доступны работы легендарного художника Шепард Фэри. Абэй? Шепард Фэри это Абэй. А, так, ладно. Сейчас посмотрим. Не, бонус. Для начала концепт-арт. История у нас появилась. Вот. Подождите, раскадровки были. ССКшник. Там вверху можете почитать на паузе, если интересно. Как их представляли вначале? Дикой. Наверное, сам этот Маркека рисовал их. Вот эти зарисовочки. Слева прикольный. Такой разный.
Очки, он вначале в каких-то очках с краской должен был быть. Это Гейб, как рисовался. Вообще совершенно другой персонаж. Ну, справа, да, похожий прообраз. Слева самая ранняя версия. А, это прямо от начала самого. Как, вот вначале он его увидел, а потом уже как-то вот так. То есть слева-справа прогресс. Ну да, прикольно. Кстати, похож средний на Трейна чем-то. Манфред? А кто такой Манфред? Я чуть не помню никакого Манфреда, но потом будет. Но его так представляли. Head of chain is okay. Мэн Сунг. Слева такой более консервативный. По центру на Майка Таунли похожий. А справа менее консервативный. А галстук почему красный? Это цвет республиканской партии. Шана Рэй. Хрен на себе. Это в начале игры он с ней дрался на дирижабле. Ну, показывали, кто забыл. Тина. Ну, справа она... Ну, вот из этих трех справа она красивее во всех планах. И более светлая. А в оригинале она вообще белая. Ну, в игре она не... Ну, может быть, слабая примесь. Трейн. Ё-моё, так Трейна видели. Да. Трейн вторая версия вот такая была. Блин, справа посмотрите на его лицо, капец. Ну, уже третья версия. Трейн вообще какой-то этот полуубийца. Да, с персонажем он очень долго думал. Совершенно разные образы. Ну, из каждого что-то нашло свое отражение, как мы можем видеть. Прикольно, да. Ну и давайте посмотрим. А, ну арена. Мы, конечно, драться на арене не будем. Тут можно выбрать. Я вот не знаю, как второго выбрать, подтвердить. Ну, ладно. Что я вообще хотел? А, черную книгу. Легенда граффити. Тут все доступны. Этих двух тут мы сфоткали. Или подождите. А мы ж в этой главе фоткали кого-то. Пинк или Леди Пинк, как ее чаще называют, является одним из самых известных райтеров женского пола. Начала свою деятельность в Нью-Йоркском метро в конце 70-х вместе с Dolls, Heart и Demo. В начале 80-х присоединился к волне райтеров, ушедших в галерейный бизнес. В 90-х Пинк снова вернулась на улицу, а также бомбила поезда с другими девушками-райтерами и Смит. Сегодня работы Пинк можно видеть в ее родном районе Квинс. Вторая девушка, райтер у нас тут в игре. Только я что-то не понял, как-то странно. Это было Ями. Все было. Вроде какая-то дырка была. Ну, в смысле, мы двоих, кажись, фоткали или нет. Я не вы это. Ну ладно, не суть. Важно все это. Хорошо, конечно. Ну, в общем, вот такая сложная, интересная глава с интересными сюжетными откровениями. Поэтому, если вы что-то не сделали, обязательно подпишитесь на канал, поставьте лайк, включите все уведомления, не забудьте забомбить комментарий. Ну, увидимся с вами в следующих видео на нашем с вами старом добром консервативном канале. Всем пока. Where you gonna run to all on that day? Will I run to the rock? Please hide me and run to the rock.